Вот и все сделано, смотрите, нарисовано. Бесплатные стоянки для инвалидов. Были громадские обговорения, громадские слухания. Все исполком полком, молодцы, дружат с громадскими организациями. Дякую, всего доброго. Так что, уже ничего не хочется сказать? Вы же меня начали снимать на видео. Я хочу с вами пройти, будь ласка. Куда? Куда? В приемную. Приемную? А то что не приемная? Смотрите, угу. вот это начальник Милка. Угу. А вы кто? Покажите. Ну, зайдемте сюда. Сейчас, сейчас, мы сейчас покажем лучше. Начал задавать вопросы, без видеокарты, как всегда. Смотрите, вот это начальник Милка. Угу. А вы кто? Покажите. Сейчас, сейчас, мы сейчас покажем кто лучше. Начнем задавать вопросы Без видеокамеры, как всегда Здравствуйте, Украина, город Крым Ранее вы видели Громадская организация Созвала исполкомы полицию На громадские обговорения Громадские слухания Я вам показал Разметки Нарисованы а также, я вам повторяю, вторую часть, которую люди смотрели, иммиграционная служба в Долгинском районе, начальник Милка. Что я вам повторяю? Потому что некоторые смотрят, но ничего не понимают. Или читают, но еще опять же, не врубляются. Я вам повтор показываю. Дивитесь, что у нее написано возле кабинета, кто она такая? Вона начальник или керевник? Вы поняли? Вона милка или мылка? Почему? Потому что там написано слова по-русски и по-украински. Вы поняли? Миколаевна на украинской мове, а на российский Николаевна. Почему я обратил внимание? С вас никто не обратил внимание. Керевник или начальник. Мылка или милка. Милка она была до того. Так у нее там вверх и остался. Она только поменяла отчество. Вы почули? Так вот. Вот это вот. Начальник. Чекеревник. Я. Подивлюсь, поміняє вона чи не поміняє. Почему і говориться, силюк не житель села, а селюки. Селюки, заходите в словарі и читаєте. Ото як у вас написано, так ви и єсть. Я зайду, засниму и подивлюся. Кто ты? Милка или Милка? Керевник ты или начальник? А вы будьте все внимательны. На то идет. И видеопротоколы составляются. Вы следующие подивитесь, как общественная организация, журналисты собрали Симонька, исполняющие обязанности следчих Долгинцевского райотдела, и телегу, Телеина, Что я вам скажу еще. Появился Гафаров. Уже все. Он уже служил. Вот так мусора служат. Они поедут где в заброшенных домах. В селах. Пересидят. Им отметят в журнале. И все. И они довольны. Сегодня я Гафарова видел. Я вам в дальнейшем покажу Гафарова. Как он себя вел. Как он кричал. Что... Твої діти, дебіли, тому що вони на базарі не торгують. А от наша сім'я торгує на базарі всім. Це ви все побачите, Це торгаш. Ви поняли? Вони по житті торгаші всі, всі мусора, вони торгаші. Так ось мілка це тоже мусорок, щоб ви розуміли. Тому що вона связана з ними. І угрожала СБУшникам. СБУшники, смотрите сюди внимательно. Ви воєннослужбовці. І ніякого відношення ви до цивільних людей не маєте. Поняли? Хочете? Я вам розкажу, хто ви, що ви чим ви повинні займатися. Якщо ви її крешуєте, я жду комментарії від вас. Хто її крешує? Що це вона там кричить на весь? Вы поняли? Иммиграционную службу, что я сейчас вызову СБУ. Я что-то не понял, а? Милка, ты вообще понимаешь, кого ты хочешь подставить, но ты себя уже подставила. Вам всего доброго. Берегите. Всех берегите. Окружающих и своих родных. До встречи. Дивіться, вот это начальник Милка. Угу. А, а вы кто? Покажите. Ну, сюда. Сейчас, сейчас, мы сейчас покажем, кто лучше. Начал задавать вопросы, без видеокарты, как всегда. Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизит в описании под видео.